вечір! в прямому ефірі 34-го телеканалу. Програма погляд серед багатьох інших досягне Дніпропетровського обласного перинатального центру за минулий рік збільшення кількості випадків виходжування глибоко недоношених новонароджених дітей. Поговоримо про це прямо зараз. з Нашою гостею завідуючою відділенням інтенсивної терапії новонароджених Оленою Верещак. Привіт вас, Єліна Ефімовна. Добрый вечер. Спасибо, что пришли. Всем известно, что Днепропетровская область достаточно лидирующая в Украине, в том числе и э, среди рож, рож, рождаемости. Э, бытует мнение, есть такая статистика, что ежегодно в нашей области рождается 36 тысяч детей. Откуда такая рождаемость? Вы как специалист объясните, пожалуйста. Ну, э, рождаемость повышается. Э, конечно, хорошо работают над этим родители. Государство нам помогает, молодым родителям, безусловно. Это очень большое, очень большое подспорье для молодых родителей. Ну и, конечно, мы еще научились выхаживать самых маленьких пациентов от 500 грамм. Поэтому и за счет этих деток у нас повышается рождаемость. Вы сказали, от 500 грамм, я правильно понимаю, именно эти детки считаются э, недоношенными. Об этом расскажите подробно, пожалуйста. Недоношенным ребеночек считается э, тот ребенок, который родился в сроке гестации меньше 37 недель. Это может быть ребенок и 2 кг веса, и 500 грамм. Но, конечно, э, есть детки, которые э, так называемые, экстремально низкая масса тела. Это дети, которые рождаются э, с, с вам массой меньше килограмма. Детки, которые рождаются с массой меньше полутора килограмм, уже начинают называется очень низкая масса тела. А вот детки, которые родились в руки гестации 34, 35, 36 недель, это называется не почти доношенный ребеночек. То есть это дети, которые могут самостоятельно дышать, самостоятельно кушать. И такие детки у нас в перинатальном центре все находятся с мамочками. Они здоровенькие и все уходят с ними благополучно домой. Угу. Спасибо, Елена Ефимовна. Работаем мы в прямом эфире, поэтому позвольте напомнить телефоны нашего прямого эфира 740 10 41 740 10 42. Если есть у вас вопросы или вы хотите присоединиться Присоединиться к беседе, пожалуйста, звоните. А как насчет количества, если так можно выразиться, часто ли у нас рождаются недоношенные детки? Ну, э, вообще в популяции в нашей э, эта цифра приблизительно одинаковая с каждым годом. Около 10 процентов. Вот в нашем перинатальном центре, как мы открыли, за год работы родилось около 4000 деток. Из них примерно 10% это недоношенные дети. Ну, так как и вот я уже сказала, что недоношенные эти дети бывают разные. Вот детки, которые родились массой до килограмма в нашем центре их прошло 54 ребеночка таких вот и конечно э, те дети которые э, более уже с большим весом э, ну как бы они выхаживаются и с мамами они уже домой уходят а вот эти вот маленькие пациенты конечно за ними нужно э, более тщательный уход и лечение они требуют большего внимания от нас ваше отделение в состоянии обеспечить вниманием уходом если у вас нужное оборудование? Ну, наше отделение открылось с момента открытия перинатального центра, и оно рассчитано на 7 коек. Оно оборудовано полностью, все необходимые аппаратуры. Это и следящая аппаратура, и инкубаторы, в которых выхаживаются детки, и дыхательная аппаратура, без которой такой маленький ребенок просто не в состоянии дышать. Все мониторы, которые, которые следят за ребеночком, за его функциями, все это у нас есть и оснащены мы полностью конечно, в этом очень нам помог фонд Виктора Пинчука, который, ну вот, колыски нади, они оснащают каждый перинатальный центр вот такими вот местами. Это, конечно, очень большое подспорье для нас и для государства помощь. Поэтому, конечно, им большое спасибо. А вы сказали семь коек. Расскажите о принципе работы этих семи коек, потому что деток же гораздо больше. Что происходит с теми детьми, которые же получили определенную помощь на определенном этапе? Что дальше? Конечно, безусловно, реанимация наши, эти ну, лечения и выхаживание этих детей не ограничивается. Как только ребенок начинает самостоятельно дышать, самостоятельно кушать, умеет поддерживать свою температуру, мама научилась за ним ухаживать, такой ребеночек переводится на второй этап выхаживания. У нас есть отделение в перинатальном центре, где такие детки уже дохаживаются, досматриваются, и они уже с этого отделения уходят домой. Те детки, которые э, требуют там, хирургической помощи, они переводятся в специализированное отделение. У нас есть в областной детской больнице, и в Третьей детской больнице хирургические отделение, и уже там им оказывается специализированная помощь. Зависит от состояния, когда ребеночка можно ну когда ребеночка можно выписывать. А давайте об этом немного позже, потому что у нас есть телефонный звонок. Добрый вечер. Мы вас слушаем. Здравствуйте. Я, бы, я увидела э, знакомое лицо, это заведующее отделение, в котором находилась наша девочка. Э, и хотела бы э, поблагодарить, я еще не волнуюсь, отделение все, э, персонал, медсестричек, врачи за внимание, за хорошее к нам отношение. Наша девочка родилась очень маленькая. 820 грамм, низкий вам поклон за то, что вы нас поддерживали. Вы в течение трех месяцев были нашей семьей. Спасибо вам большое, вы наши крестные мамы. Мы вас обнимаем, любим. Низкий вам поклон за все. Спасибо вам большое за вашу работу. Вы прям растрогались, я вижу. Я думаю, ради этого и стоит, да, Очень, работать. Да. Спасибо большое за эти слова. Я догадываюсь, о ком идет речь, потому что, ну, действительно, мамы и дети, которые находятся у нас в отделении, ну, скажем так, не один день, да, они месяцами лежат у нас, и месяц, и два, и три, конечно, они уже становятся, мы их становимся частью их, их семьи, они становятся частью нашей семьи, потому что, когда они приходят к нам уже, там, в годик, в полгодика, в полтора годика, и когда эти малыши уже топают у нас по отделению ножками, то да радость, конечно, да, не, не, не передать словами. Угу. Вернемся к предыдущему вопросу. Сколько приблизительно детки находятся у вас? Начиная от момента, когда их приняли решение специалисты, что они недоношены, и до момента их выписки. Все зависит от состояния ребеночка. Да? Если это ребенок с очень низкой массой тела, с весом там, меньше килограмма, то этот ребенок приблизительно, он находится в нашем отделении один месяц. Но все равно это нельзя сказать, что вот срок один месяц. Одному ребенку может быть и три недели понадобится, а другому и два месяца. Вот как этой девочке понадобилось три месяца. Все зависит от того, как ребенок научится самостоятельно дышать, самостоятельно кушать, как научится мама за ним ухаживать, родственники потому что мы в своем отделении очень широко используем помощь, так скажем, да, наших родителей очень широко их при... ну, залучаем, как по-украински сказать, да, да, залучаем mm -hmm. до выхаживания наших маленьких пациентов, чтобы они не боялись. Конечно, первые дни, когда мамы видят таких крошечных деток, они боятся даже к ним притронуться, mm -hmm. не то что там там памперсы им поменять или еще что-то. А, конечно, уже изо дня в день изо дня в день, когда мамочка к нам приходит, помогает, кормит, там держит какой-то зонт, меняет памперсы, ухаживает за малышом. Они уже приобщаются, и, конечно, для них это уже становится как обычная работа. Ой, ну. я понимаю такие звонки, поэтому вы становитесь <с семьей. У нас еще один звонок, давайте примем. Добрый вечер, мы вас слушаем. Здравствуйте. Здравствуйте. Меня зовут Виктор. Можно задать вам такой вопрос? Вот родился у нашей соседки шестимесячный ребенок. Можно ли как-то его выходить? вопрос. Давайте зададим. Давайте. А с каким весом ребеночек родился? 20. И где он? Сейчас? Где он, где он, этот ребеночек, сейчас находится? Он сейчас находится в Непрозджинске. Непрозержинске. В да. медицинском учреждении. Да, да, да. Угу. Ну, безусловно, такое кило20 кило 20, это ребенок жизнеспособный, его, безусловно, можно выходить. И мы, сейчас у нас в арсенале абсолютно э, полный спектр препаратов, которые необходимы таким деткам, начиная от сурфактанта, который раскрывает, помогает раскрывать легкие. Угу. Э, государство нас полностью обеспечило, то есть в этом нет никакой проблемы. Абсолютно все препараты, которые необходимы, все есть. Поэтому как бы... Может ли Виктор обратиться в ваше отделение? Могут могут ли вот люди, которые живут не обратиться к вам за помощью? Как быть в таких ситуациях? Э -э быть в ситуациях у нас бывает. Да, мы принимаем детей, которые рождаются в других э родномах mm -hmm. нашей области. Э -э если состояние ребенка критическое, то, безусловно, этот ребенок переводится к нам. И у нас есть свободные места. Mm -hmm. Этот ребенок, мы берем таких деток, да, mm -hmm. и выхаживаем, лечим их. Спасибо. 740 10 41 740 10 42 телефоны нашего прямого эфира. Звоните, мы пока продолжим с вами беседу. Поговорили в целом о недоношенных детках. В чем же причина все-таки? Откуда это? Можно ли назвать это патологией или нет? Патология. Причина, конечно, всех недонашиваний да, женских, где-то на 80-90% это внутриутробная инфекция, которая развивается у женщины во время беременности и, главное, до беременности. Поэтому, безусловно, когда родители принимают такое решение, то есть беременность должно быть, это должно быть осознанно, и перед тем, как принять это решение, Мама с папой должны обследоваться по поводу инфекции по поводу генетических совместимостей, несовместимостей, потому что причины невынашивания могут быть совершенно разные, как зависит от женского организма, так и от патологии ребенка. Это тоже может быть причина недоношенности. То есть нужно планировать. Беременность. Обязательно. Беременность обязательно нужно планировать, вовремя становиться на учет, и чтобы mm -hmm. мама это все ну, делала все осознанно. Mm -hmm. Что такое планированная беременность? Потому что многие ошибочно считают, что это посещение психологов, каких-то курсов курсов. Uh... Вы можете буквально в двух словах поэтапно. Это анализы, и что нужно сделать для того, чтобы базовые какие-то знания, для того, чтобы можно уже было детей делать? Ну, безусловно, необходимо сдать анализы, обследоваться мужу uh -huh. и жене, да, на наличие какой-либо инфекции, обследоваться, если у них были предыдущие беременности, и они закончились неудачно, обязательно нужно сделать обследование. У нас в Кривом Броге есть генетический центр, в котором делают обследование мамы и папы, на совместимость генетическую, потому что очень часто причиной невынашиваемости бывает несовместимость. Хотя, с одной стороны, как бы женщина абсолютно здоровая и папа совершенно здоров, а вот хромосомы несовместимы. Поэтому это тоже очень важным является ну, перед тем, как планировать беременность. Ну и потом проконсультироваться с акушером-гинекологом, который будет наблюдать беременность, или семейный врач, это тоже очень популярно. Поэтому все надо делать вовремя и заблаговременно. Чем недоношенные детки отличаются от доношенных деток? Ну, самые маленькие недоношенные детки, как я уже говорила, это, конечно, эти дети, они не могут самостоятельно дышать, они не могут самостоятельно кушать. Все процессы жизнедеятельности у них еще поддерживаются за счет тех мероприятий, которые мы помогаем им жить, да? Аппаратура наша дыхательная помогает, чтобы легкие деток дышали, чтобы сердечко билось, препараты специальные вводятся, чтобы кормление... Кормиться ребенок начинает тоже, ведь если он э, должен родиться в срок 37 недель, а мы его хотим уже начинать кормить, там, 20, если он родился 24-25 недель хистации, да, то э, кишечник должен быть готов к принятию этого грудного молочка или специализированной смеси, которая вот, рассчитаны для таких маленьких деток. То есть без нашей помощи такому крошечному ребенку выжить просто нереально. Спасибо, еще один звонок. Добрый вечер, мы вас слушаем. Добрый вечер. Здравствуйте. Меня интересует такой вопрос. У нас ребеночек недоношенный. Эм, родился кило кило шестьдесят. Сейчас его уже кило восемьсот пятьдесят. Вот при каком весе его могут выписать? И причем у нас были проблемы, там было кровоизлияние у ребеночка, он, отечность была, ну, ребенок карабкался, карабкался, но сейчас будто бы уже как бы все стабилизируется, но как бы его хотят уже выписывать. Э, такого ребенка, безусловно, этот ребенок должен, я понимаю, были проблемы действительно большие у этого ребенка, он должен самостоятельно дышать, то есть без какой-либо нашей поддержки, без всяких аппаратов, без э, дополнительного процента кислорода, который подается иногда таким деткам просто как ингаляция. Такой ребенок должен кушать самостоятельно, и главное, он усваивать должен то молочко или смесь, к которой кормится этот ребеночек. Мама которая ухаживает за ребенком, она должна уметь делать абсолютно все с этим ребенком и быть предупреждена, что э, есть такие грозные симптомы, э, при которых, э, если она будет их видеть, она должна будет немедленно обращаться к врачу, э, чтобы ну, не случилась трагедия. И весь, все родственники, которые тоже ухаживают за малышом, они тоже должны быть обязательно обучены этим. Поэтому вес, конечно, тут не играет большую роли. Тут главное играет, чтобы ребеночек ежедневно прибавлял в весе, чтобы у него не было никаких э, срывов. Э, и тогда вот ребенка такого выпишут домой. Оптимистично. Да. А как влияет, спорный достаточно вопрос, все часто обсуждают, кто-то халатно относится. Все-таки вы как специалист, скажите, как влияет на вынашивание полноценного плода курение? Влияет, очень, конечно, влияет. Это касается, начиная с момента зачатия, это грозит, начиная от врожденных пороков развития, может быть, как причиной, да, до задержки внутриутробного развития деток. Безусловно, такие детки здоровыми не рождаются. У них уже появляется никотиновая зависимость, если мама курит постоянно и много во время беременности. Эти детки, у них проблемы с нервной системой, они возбудимые, им надо дополнительное обследование, лечению неврологов. Поэтому, конечно, безусловно, курение просто так бесследно для ребенка не проходит. Конечно, то, что ребенок родился от курящей мамы, это одно, но если мама еще курит, когда уже ребенок родился, курение вообще само по себе является одним из факторов внезапной детской смерти. Вот есть такое понятие. Синдром, синдром да? внезапной mm -hmm. детской смерти, да. И вот если мама курит, это является одним из факторов, или мама, или папа, или кто-то из родственников, который ухаживает за малышом, шум это один из факторов вот этой вот причины. Напомните, пожалуйста, а... Какой срок или синдром внезапной детской смерти, до какого периода риск есть? Риск – это в основном до 6 месяцев. Угу. До 6 месяцев, но бывают случаи и до года. Угу. Бывает, но чаще всего это до 6 месяцев. Угу. А как насчет возраста? Является ли это фактором риска? Особенно, если женщина решила забеременеть уже угу. в старшем, не в юном возрасте. Об этом давайте поговорим. Ну, безусловно, вообще нормальным детородным возрастом да, это 20-24 года считается, это первая нормальная запланированная беременность. Но, безусловно, если женщина в нормальной физической форме, если женщина ведет здоровый образ жизни, если у нее все ну, хорошо в плане там, генетической, генетических проблем, да, никаких нету, конечно, возраст не будет играть большой роли для этого то мнение, да, что вот если женщина в более старшем возрасте рождают, рожают, у них могут быть проблемы с детками, там, рожденные пороки развития. Ну, как правило, вот сейчас вот практика показывает, что как раз вот как-то наоборот у более молодых случаются такие проблемы. Вот. То ли это связано с экологией нашей, то ли конечно, то, что заложено на генетическом уровне, всегда будет влиять очень сильно. Поэтому преград для возраста нет. Главное, чтобы было желание, физические возможности возможности женщины, чтобы была и помощь и поддержка. Угу. То есть уже такого нет понятия. Если до 24 до 25 не родишь, уже старородящие, клеймо такое не ставит, да нет, нет. Сейчас уже такого понятия нет, и угу. такой строчки в истории болезни нет. Угу. старородящие уже такого нету. Угу. Сейчас уже даже, скорее, бывают такие повторные юнородящие, которые угу. девочки приходят нам 17-18 лет уже со второй У и со второй и с третьей беременности уже такое чаще бывает, поэтому. Можно ли как-то исключить патологии либо недоношенных деток, чтобы не рожали женщины? Есть ли какие-то меры профилактики? Ну, безусловно, меры профилактики это опять же, начиная с запланированной беременности, да, с постоянного наблюдения у кушера-гинеколога или у семейного доктора. Э, вести здоровый образ жизни это тоже одна из мер профилактики. Ну и, конечно, за состоянием здоровья самой женщины. То есть есть причины, которые уже не зависят там, от плода, а именно функциональное состояние женщины. Поэтому, конечно, все это надо заблаговременно, все это проблемы все эти решать. Есть еще такое мнение, многие к нему несерьезно относятся, помимо того, что люди сдают на инфекционные заболевания, в том числе, правда ли, что здоровье отца, помимо каких-то болячек приобретенных, тоже влияет на развитие, на рождение э, ребеночка. Безусловно. Папа так же, как Безусловно, и мама. Да? Папа так же, как и мама, ответственен за состояние здоровья ребенка. Поэтому с папой спрос такой же, как и с мамой. <существует> А как насчет деток, вот звонили, вас благодарили, вы говорили, что они приходят, бегают у вас. Как дальше судьба их развивается? Потому что, опять же, к сожалению, считают, что недоношенный ребеночек ⁇ это значит будущий очередной инвалид в нашем обществе. Расскажите о том, как складывается их судьба и здоровье. Ну вот самый наш маленький пациент, который у нас был, мы вообще работаем столько полтора года, да, самый маленький пациент это была девочка, 24 недели гестации, с весом она родилась 600 грамм. Вот она к нам приходила, когда был ей годик, с большими круглыми глазами, тянула все в рот, махала нам пока, бегала по отделению, то есть ребенок развивается абсолютно нормально в соответствии с тем возрастом, который будет, вот, если бы она родилась доношенным. Конечно, нельзя сказать, что все сто процентов детки ну, выходят из этого периода здоровыми. Безусловно, есть процент и негативных последствий после этого. Но сказать при рождении, какой ребенок будет здоровым, какой ребенок будет инвалидом, такого никто никогда не скажет. Поэтому мы помощь оказываем абсолютно всем детям и mm -hmm. надеемся только на лучшее. Mm -hmm сейчас еще очень много людей в на форумах в интернете обсуждают различные виды рода в том числе домашние не домашние в воде сидя стоя лежа вниз головой вы как специалист как вы оцениваете данную позицию людей? категорически против домашних родов, потому что люди, которые рожают дома, конечно, безусловно, интернета можно начитаться, но люди э, не, не могут читать и не знать всей той э, профессиональной информации, которая вообще есть. Э, неизвестно чем закончатся обычные нормальные физиологические роды для женщины это грозят такими ну, угрожающими для ее жизни состояниями как кровотечение и к большому сожалению если такое не дай бог случается дома ей помощи уже никто не сможет оказать mm -hmm. то же самое касается родов в воду всяких нестандартных там позициях есть у нас да действительно рожают на стульчиках но это как бы это физиологический процесс опять же таки под присмотром персонала. Сейчас уже нет тех страшных кроватей рахмановых, которые стояли раньше у нас в родзалах. Сейчас уже обычные, нормальные, комфортные кушетки, кровати, которые трансформеры, mm -hmm. где женщина может и спинку поднять, и ножки опустить. То есть, все для комфорта женщины. И она рожает в той позиции, в которой ей удобно и комфортно. А часто ли приводят, привозят таких женщин, которые дома непонятно как пытались родить? Не часто, но бывает. Бывает, и, к сожалению, не очень хороший результаты, как вот те женщины, которые поступают на мызому после домашних родов. А чем объясняют это их родственники? Это недоверие к медицине, либо они считают, что они умнее. Почему? Это же халатность. Да, наверное, это халатность больше родственников. И кто объясняет, что зачем я буду рожать и в роддоме, все равно помощь никакая не оказывается, персонал грубый, хамят, грубят ничего не хотят делать, поэтому рожают, находят каких-то, вот как в старину говорили, бабок по виту, да, которые непонятно без медицинского образования пытаются оказывать помощь дома, поэтому, конечно, тут все зависит от сознания женщины. Я напомню, что работаем мы в прямом эфире 740 10 41 740 10 42. Это наши телефоны, звоните, задавайте вопросы, специалист с удовольствием вам на них ответит. А если вернемся к началу нашей беседы, мы говорили о том, что рождаемость у нас большая, Днепропетровская область лидирует. Вы сказали о том, что государство, родители, это все хорошо. связано ли это с тем, что меньше стали делать абортов? Как у нас обстоят дела с этим. да, безусловно, аборт стали делать меньше, потому что, опять же, такие беременности большинство женщин уже планируют, потому что это, ну, каждый аборт это для женского организма это травма, поэтому, конечно, сейчас женщины стараются всеми силами предохраняться, есть масса способов, много информации, опять же, таки, и все женщины, ну, то что меньше абортов, это только пропагандистская деятельность, которую вот мы ведем медработники и сознание опять же таки женщин что вы можете пожелать нашим женщинам нашим девочкам юным девушкам как специалист как врач вести здоровый образ жизни безусловно заниматься спортом планировать беременности с любимыми мужьями обследоваться, не запускать свое здоровье, потому что, к сожалению, к большому сожалению, очень легко запустить свой организм, да, а потом лечиться. Лучше всего это все это делать с профилактической целью, угу. поддерживать свое состояние здоровья, удовлетворить нам состояние, рожать здоровых, крепких малышей. Угу. А если же что-то случится, то куда обращаться, что делать? Ну, обращаться, безусловно, в наш перинатальный центр. Это как сейчас очень модно и правильно, правильно да, и очень как бы Всі женщина к нам, тому що как мамам, так і малышам на дуже високому уровне. Uh -huh. Спасибо, Елена Ефимовна. Приходите к нам ще а, а У нас время нашего ефіру, к сожалению, вже пішло в конці. Нагадую, гостею погляду була завідувача відділенням інтенсивної терапії новонароджених Дніпропетровського обласного перинатального центру Олена Верещак. Я з вами прощаюся, але попереду на нашому каналі, як завжди, ще багато. цікавого.